Теперь 89 Псалом, 12 стих. 89 Псалом, 12 стих. Библия здесь говорит: научи нас так считать дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Научи нас, Господи, как считать дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Дорогие мои, века, в котором мы живем, во время жизни человека есть необходимость, чтобы мы имели мудрость. Без мудрости мы не можем правильно жить. Без мудрости, которая исходит свыше, с неба, жизнь человека здесь на земле будет подобиться на траву или на жизнь животного. Просто на существование, а не жизни. И здесь есть необходимость в том, чтобы мы имели мудрость. И в чем заключается эта мудрость? Сердце мудрое считает свои дни. Многие пренебрегали, считает дни свои. Многие люди пренебрегали это. Или многие люди не знали эту истину. Из-за этого сегодня, на сегодняшний день, многие жизни разбиты. Многие люди, которые не научились считать свои дни, которые не понимали суть и содержание дней и время, которые Бог дал им здесь на земле, они не знают. И часто они не знают, как жить и что делать вообще с жизнью. Многие из этих людей, которые не имели сердца мудрое, чтобы считать свои дни, часы и секунды, они попали в сеть лукавого. Многие семьи разбиты из-за этого. Многие жизни разрушены из-за этой простой причины. Многие попали в сеть алкоголя, наркомании и всякие вредные привычки. Потому что они неправильно себя повели в то время, когда нужно было это делать. Многие молодые женщины, молодые люди разрушили полностью их настоящей жизни или прошлой жизни. Потому что они, когда у них было это время, когда у них была жизнь, они не знали, что делать с ними. Не научились считать свои дни. Но слава Богу, что время приходит, когда Господь разумляет нас. Слава Богу, что не все будет так всегда плохо. Слава Богу, что день приходит, и Бог может дать нам такой день, когда наши глаза могут открыться наконец-то. Слава Богу, что сегодня наши глаза могут открываться, и мы можем сказать Господу, что Господь, прости меня за прошлое, но за сегодняшний день, Господь, из этого дня научи меня приобрести жизнь, сердце мудрое. Научи меня считать свои дни. Почему не обадимо считать свои дни? И почему псалмопевец, это здесь был написан Моисей. Я сказал в прошлый раз, что это Давид. Моисей, почему он молится об этом? Чтобы Господь Бог научил нас считать свои дни. Потому что Бог сам считает дни, число и количество дней, которые Он дал нам. Кто-нибудь здесь сегодня? Ту жизнь, которая у нас есть, то время, которое Бог дал нам здесь на земле, Бог дал нам с подсчетом, с ответственностью. Я вам скажу, что жизнь, которую мы имеем с вами здесь на земле, это всего лишь аренда. Это как суммы, это как
Долг, это как это называется по-русски? Суда. Это как суда, который Бог тебе дает, чтобы ты зарабатывал, чтобы ты вложил это. Ты должен счет потом, как ты использовал эту суду. Бог сам первый считает дни, которые Он дал каждому человеку. Какая производительность у тебя или у тебя будет за эти дни. Иногда я смотрю на жизнь многих людей, мне хочется плакать за них. Иногда я вижу людей, я говорю, Боже мой, опасно быть в неведении, опасно быть невежественным, опасно знать, что истину. О, но я благодарен Господу сегодня. Господь приводит нас, Он выводит нас из мира. И Он приводит нас на то место, где мы можем доставлять максимум пользы из нашей жизни. Прежде всего, считай твои дни. Если Бог считает твои дни, тем более тебе надо это считать. В 10 стихе 3 главы. Библия здесь говорит нам, дней лет наших 70 лет, а при большей крепости 80 лет, и самая лучшая пора их труд и болезнь, ибо приходят быстро и мы летим. Здесь Бог говорит, что число, что обозначает число? Число обозначает подсчета. Кто-нибудь слышал меня сегодня? Бог считает нашу с вами жизнь не так, как считает нам твою жизнь и мою. По числам. Какое сегодня число? Вы привыкли считать месяцы. А Бог считает число твоей жизни. И Библия здесь нам говорит, дни лет наши 70 лет, и при Божьей крепости 80. Что это обозначает? Это обозначает, что вообще-то количество дней, или лет, или который Бог дает человеку, за который он может больше производительность, пользу принести, это 70-80. Это самый, и после этого, остальные уже еле-еле доходят до конца. Остальные просто, чтобы просто дожить, и все. Вы здесь еще? Очень часто люди говорят, что время это деньги. Амин? Но я хочу вам сказать так, что время, даже минут, каждый секунд, или каждая минута, это деньги. Это не только деньги, это для мира всего деньги, это жизнь. Наши с вами жизни, слушайте меня внимательно, наши с вами жизнь исчисляется не количеством 10 лет, 20 лет, 30 лет. Наши с вами жизнь, твоя жизнь. Иногда мы даже уже превратили жизнь, но молодой старый, но средний подросток и так далее. Нет. Жизнь, наша с вами жизнь, есть время. И время, которое Бог дал нам здесь на земле, Он говорит, что Господь научи нас считать наши дни. Все дни, которые Бог дал нам здесь, все время, которое Бог нам дал здесь, Он дал нам как бы 70 лет, допустим. Если 70 лет Бог тебе дал, это 70 лет Бог разбил на палочки. Каждый обозначает. И за это время, это есть время, определенное время, кусочки времени, которые Бог просто тебе дает. Вот, иди и вложись в это время.
I потом приди ко мне, я тебе, поэтому должен быть суд. Видите, если кто-то дает тебе суду или займ, должен быть время, когда ты должен вернуться и дать отчет. Поэтому есть то, что мы называем суд или судилище после смерти. Не может быть такое, что после смерти ты только умер и все. Это глупо, это только самые дураки могут это считать. Потому что кто-то дал тебе жизнь. Ты должен ему дать отчет потом. Дни. Считать дни. Видите, там не написано, Господь, и помоги нам считать наши жизни. Но исчислять дни наши. Потому что твои дни, время, количество времени, которое ты жизнь. Как мне это лучше вам иллюстрировать? Я бы хотел, Дух Святой, помоги мне. То, что я имею в виду в Духе, то, что я вижу, как я это вижу. Я думаю, что таким образом видит Бог. Чтобы вы могли это понять правильно. Время – это жизнь. Время – это жизнь. Допустим, сколько часов вы работаете в день? 8 часов. Вы знаете, что происходит на самом деле? Я могу так сказать. Хороший пример. Когда вы работаете 8 часов, вас оплачивают за это, правда? И на самом деле, то, что вы делаете, я вам скажу, вы не просто время, которое вы провели там. Вы знаете, что происходит? Вы обмениваете свою жизнь, ваше время за деньги. Время работы. Это как будто вы продаете свою жизнь, время, кусочками. И вы получаете на это, чтобы жить. Деньги, чтобы жить. И поэтому очень важно, чтобы вы знали, как вы проводите свое время. Время, которое у вас есть 20, допустим, в сутки, у нас 24 часа. Это время в сутки, так? За это 24 часа каждый день Бог считает, имеет ответственность. Это 24 часа конкретно есть твоя жизнь сегодня. Поэтому, что эта жизнь тебя принесет? Всего лишь деньги физическое, всего лишь материальное что-то, или оно принесет тебе что-то, за которое ты сможешь, которое дойдет до вечности. Или она принесет тебе что-то, за месяц, который ты сможешь стоять перед Богом в день суда. Каждые 24 часа, которые Бог дает вам, это как деньги. Если мы хотим так говорить. Это как суды. За это время. Вот сегодня 24 день, это вот возможность вложиться. Возможность что-то сделать. Зная это, тогда давайте остановимся и подумаем, сколько 24 часа за свою жизнь мы уже проводили без счета, без подсчета, без мысленно. О, Бог, помоги нам. Да, задумайся на твоей жизни. Многие люди сидят дома, даже 24 часа. Я вам скажу, есть люди, которые встают утром и только выходят сюда, гуляют целый день и возвращаются домой и все. А Господь Бог, что Он делает? Считывает. Ты можешь не считать, но зато Он считает. То, что ты не посчитываешь твои дни, не мешает Богу это делать. О, мой Бог. Итак, научи нас числять свои дни. Свои дни. Свои дни. День 24 часа. Из них кто-то спит 8 часов.
кто-то 7, кто-то 6. Неважно сколько. Скажем 8. Из 24 минус 8, что остается? Сколько? 16. Из 16 некоторые еще 8 работают. Сколько осталось? Все. При нынешнем транспорте. А? 2 часа туда и обратно. 6, да? Тогда все. Надо еще кушать и варить и так далее. И мыться, и одеваться. Некоторые из этих даже остальные, короче, скажем, 2 часа на проезд. Туда-сюда. Мы гостям на работу и так далее. 2 часа. Получается, сколько остается? 6. Из 6 туда проводит еще час или 2 на кухне и в туалете, и ванне и так далее. Час, как минимум. Или сколько вы проводите на кухне? 3. А значит 2, давайте возьмем оттуда 2 хотя бы. Получается, сколько остается? 4. На кухне 2. Чтобы убрать и так далее, огладить, одеваться, еще 1 час. Остается 3. Ну, может быть, не каждый день выходит в магазин, но бывает, приходится, правда? Кто-то смотрит телевизор сейчас еще. Вы не смотрите, да, слава Богу. Но кто-то это делает. Осталось 2 часа. А? Да. За остальные 2 часа некоторые используют из них 1 час, чтобы болтать с друзьями. И по телефону или соседями поболтать. А 1 остальной час со своей семьей проводит. Может быть, женой или мужем или просто так. Но я молюсь, конечно, что это вы так не проводите. Получается, ничего не осталось для вечности. Все. А день проходит, и Бог считает. Когда ты тогда попадешь туда, чем ты тогда пристанешься? Нема чего. Не с чего пристаться. Мы можем думать, сейчас и посмеяться об этом, но это не смешно. Очень горько, печально. Амин? Очень печально, когда люди не знают, как числять свой день. И псалмопевец, который это написал, видел это все и понял одно. Что он понял? Человек, который умеет считать свои дни, есть человек, который имеет сердце мудрое. Никогда в вашей жизни, я молюсь об этом, из тех из вас, кто смотрит на меня и слушает мою проповедь сегодня, да это больше не будет в вашей жизни. То, что вы проведете хотя бы 1 день напрасно, да это больше никогда не будет во имя Иисуса. Я молюсь за вас. Потому что за каждый день, за каждого дня, который Господь вам дает, Он ожидает. То есть в тот день ты что-то совершал. Может быть, за целый день ему просто надо вести тебя одного человека, кому нужно будет говорить нужное слово. Может быть, это одно слово спасет душу. А Библия говорит, кто отворачивает грешника от греха своего, то, что делает, то мудрый, ибо он от многих душ спасет. Может быть, в этот день, допустим, Бог ожидает, чтобы ты только, чтобы через тебя, чтобы кто-то просто смотрел на тебя и получил Божье воздаяние. Может быть, за этот день Бог ожидает, чтобы ты мог зарабатывать хотя бы $1. И, может быть, ты придешь, и этот $1 сделает как пожертвование. А это однажды выйдет как брошюру или Библию печатать.
это спасет кого-то в жизни. Это приходит на твой счет сюда. Может быть, ты должен петь, чтобы кто-то был тронут. Я не знал, как Бог посчитывает, но за каждый день у него просчет идет. Поэтому даже когда у вас нету нечем заняться, я бы советовал вас, чтобы хотя бы пойти работать. Даже если это только купон вам дадут отсюда, это пойдет в пользу кому-то, либо тебе, либо твоей семье. Кто-то говорит, зачем работать, когда мне платят только $10 в месяц? Послушайте, $10, я вам сказал, что время – это жизнь, так? Обмен, это получается обмен, низкий обмен за твою жизнь, за 8 часов твоих. Они дают только $10. Это обмен за жизнь. Но за это ту же самую жизнь, 8 месяцев, 8 часов, допустим, в сутки, вместо того, чтобы работать, ты сидел дома. Ты смотрел телевизор или спал. Ты сгорел. Это как будто ты бензин свою жизнь просто обжег. Просто все. Сгорело. Но если бы даже это $10, 1 миллион, 2 миллиона есть тебе в месяц, за то, что за это ты знаешь, что ты что-то сделал. Ты мог себе делать пользу, и даже если из них $1, ты отдашь Богу. Это идет на твой все равно. Итак, Господи, сделай нашим твой народ приобрели собой твоей. Я молюсь, что после этой проповеди никто не остался без работы. Когда я говорю об работе, я не имею в виду работа, но без пользы. Если ты дальнейшем заняться, иди на завод. Но если ты не можешь идти на завод, если ты дома зайка, допустим, но ты должен что-то делать, ты должен посчитать твои дни. Откройте, пожалуйста, 2 послание Петра. 2 послание Петра. 3 глава, 8 стих. Даже если у вас нечем, уже все, искали все возможности, уже нечем вам заниматься. Даже если вы инвалид или паралич, пока вы можете открыть свой рот. Сидите, говорите, молитесь за кого-то, молитесь за что-то. Инвестируйте, как это, вложите вашу жизнь в что-то. Посейте свою жизнь на добрую почву. Время есть жизнь. О, Господь, помоги нам, я не знаю. Но как я молюсь, чтобы вы поняли. Жалко, что сегодня, я только проповедую эту проповедь сегодня только 1 раз. Я во втором служении не буду проповедовать. Это жалко, конечно, потому что к нам приедет гость, и мы будем проводить время собрания Духа Святого во втором служении. И третьем тоже. Но я бы хотел, чтобы все приобрели эту проповедь. И я объявлю об этом во втором служении. Те, которые не пришли на сегодняшнее служение, должны себя приобрести. Потому что вы должны знать истину. 2 Петра 3:8. Давайте прочтем. 3:8. Вы поймите, почему я сказал то, что я сказал, что вы должны все приобрести эту кассету. 8 стих. Одно, вы слышите меня? Одно то не должно. Слышите меня? Одно то, что не должно быть закрыто от вас, это не должно быть закрыто от вас. Числят дней. Если все закрыто от тебя, знай, что это не должно быть закрыто, чтобы вложить в твои дни что-то полезное. Это не красиво. Но в твою жизнь во что-то. Это одно.
То не должна быть закрыта от вас. Это то, что нам придется дать отсчет за каждый день, за каждый час перед Богом. Одно дело от вас. Это то, что время, которое вы теряете на разговоры пустых, или на что-то угодное, что это ваша жизнь. Время есть жизнь. Да, это не будет закрыто от вас. Даже если автобус ждет это самое, но не приходит вовремя, или транспорт не приходит вовремя, и это составляет вас ждать, но ждите, это нет проблем, это пользуйте, это как возможность молиться. Даже когда вы ждете на остановке, не нервничайте, не разговаривайте, не присоединитесь с миром всего, чтобы осудить кого-то, чтобы ругать кого-то. В это время, когда все суетятся, переживают, вы сосредоточьте внимание с Богом, свяжитесь с небом, свяжитесь с небом. Чтобы никакое время для вас не было потерянное. Потеря времени – это значит потеря жизни. Во время перерыва, лучший способ отдыха есть молитвы на языках Духа Святого. Если вы не крещены Духом Святым, обязательно спустя сегодня служение, подойдите к стенду там вестибул, помолятся за вас, примите крещение Духом Святым, любое время вы сможете позвать за имя. Потому что это более духовно, это приносит вам больше пользу, чем даже 10 часов за станком. Но, конечно, если после станки вы вложите это что-то в дело Божье, это будет большой результат. Траченное время не вернешь никак. Вот что значит счислять. Прошел, значит прошел. Если это время прошло, значит прошло. Прошел день, значит день прошел, ты ее не вернешь. Одно. То должна забыть, не должна быть закрыта от вас, возлюбленные, что у Господа один день Бог считает дни. У Господа один день. Как 1000 лет. У Господа один день, как 1000 лет. И 1000 лет, как один день. О чем это говорится? Это говорится о том, что Бог есть хозяин времени. Он держит время в его руках. И многие из вас думаете, что у меня еще время. Библия вам говорит, что ваша жизнь 70-80 лет. Тогда в день есть 24 часа, да? Если 70 лет, в день из 20, сколько это процент будет? Это ничтожество. Это секунды. Вы понимаете? Так что, в общем-то, у нас не очень много времени. По сути дела, у нас не очень много времени. Я не знаю, если вы можете считать это, сколько секунд это получится. Но, или сколько минут это получится. Но за несколько секунд мало чего то, что вы успеете делать. Вот так, как Бог смотрит на наши 70-80 лет. Что мало чего успеем делать. За даже 2 секунды мало что человек может успевать делать, правда? Вот как наши 70 лет перебога. Слишком мало! Есть слишком много полезных вещей, которые Бог хочет хотел бы, чтобы мы делали. За это 70-80 лет. Ничтожные 80 лет. Но для тебя, чтобы это не была пустота. Чтобы для тебя, чтобы это было использовано достойно. Чтобы ты не погодился до того человека, кто закопал и утаил свой талант под землей.
Ludzie, которые тратят свою жизнь, они имеют свою участь в озере огненное потом. Вот потому что Бог говорит, что соберите у него то, что у него есть. И бросьте его печь горячим огнем. Он не знает, как пользоваться и как ценить жизнь. Поэтому он будет знать теперь, он как ценить время в аду. Потому что там уже не закончится срежение зубов. Поэтому я не могу понять людей, которые не работают. Я не могу понять. Я не могу понять. Люди, которые не ходят в церковь. Люди, которые не евангелизируют. Люди, которые не дают десятину. Я не могу понять. Они живут сегодняшним днем. Они думают, что это много. Они хотят здесь построить палац. Дворец. А это всего лишь считанные секунды. Оно закончится у тебя в глазах. Потому что за них потом не будет ничего представиться за них. Аллилуйя. Иногда я жалею, что я покаялся только в 19 лет. Когда я думаю об этих дней, которые я проводил в дискотеке, Боже мой. Не пустых разговоров. Но слава Богу, что все старое проходит. Все становится новое. Но зато, Господи, я максимально буду употреблять то, что остается. А я вам скажу, у многих из вас еще меньше гораздо остается, чем то, что у меня было. Гораздо меньше. Вам нужно бежать. Летать, не то, что бежать. То бишь, что-то полезное, то успеть делать. Это быстрее заработала и как можно больше, клянся Богу, что ты заработаешь все, как можно больше, и отдаст остаться больше для распространения Евангелия. Если ты студент и учись стать лучшим адвокатом, стать лучшим юристом, то ты мог Евангелие Иисуса Христа защищать и провозглашать свою. Если ты инженер, если ты рабочий, сделай все твоей силы, чтобы твоя профессия, твоя деятельность могла принести людям пользу и царству пользу, что ты мог представиться перед Богом и сказать: Господь, вот все, то, что я мог делать, то способности, которые ты мне дал, я воспользовался. Иисус. Но одно, о котором вы должны абсолютно уверяться и быть уверены, одно, о чем вы должны быть абсолютно уверены, это то, что тот день все равно придет. Когда мы будем давать ответственность. За эти дни все равно. Трачены зря или как? Не теряйте время на грусти. Не теряйте ваше время на депрессии. Не теряйте ваше время на раздумки о неважных вещах. Теряйте ваше время, теряйте вашу жизнь. За жизнь, которую все равно вам придется отвечать. Кремль нам откроется. 14. Кремлином 14. Кремлином 14. Кремлином 14, 10 по 12 стихи. То был здесь четверг. Четверг. Помните, о чем я проповедовал? То когда тем больше сопротивления, тем больше препятствий, тем больше вы должны стремиться больше попасть в церковь. Я специально это проповедовал, считал эту проповедь в четверг, чтобы сегодня, как мы... То есть я специально это говорю в четверг, чтобы сегодня вы не шутить, чтобы вы могли прийти и слышать.
Потому что это должно изменить всякой жаждущее сердце. Мы нуждаемся в сердце мудрое, дорогие. Мы нуждаемся в сердце мудрое. Помните? Сердце мудрое числает свои дни. К Римлянам 14. К Римлянам 14 глава 10 стиха, я сказал, да? По 12. А ты, что осуждаешь брата своего? Или и ты, что унижаешь брата твоего? Все мы предстанем на суд Христов. Ибо написано, же Господь, передо мной есть, и всякий язык будет исповедовать Бога. Поэтому как бы ты не сопротивлялся сегодня, как бы ваше сердце не ожесточило даже на эту проповедь мою сегодня, как бы, как бы с легкостью, легкомысленно вы не относились бы к этой проповеди сегодня. Как бы с такой пренебрежением вы не относились к этой проповеди сегодня. Придет день, когда Господь склонит ваши колени и напомнит вам эту проповедь. Что ты слышал, но ты не числя твои дни. А если ты не услышал, это все равно не аргумент. Бог дал тебе жизнь, и вместо с этой жизнью дал тебе совесть. Никогда не думайте, что-нибудь, которое вы делаете для Бога, тщетной или потерянной. За это мы будем отвечать перед судилищем Христовым. Ибо в 12 стихе написано: итак, каждый из нас за себя даст отсчет кому? Каждый из нас даст отсчет уже не пастору, слава Богу. Даже те, которые не признают сегодня, дадут отсчет. Божий научи нас, научить наши числять наши дни. Были те, которые отвергали это всего. Были те, которые сомневались. Были те, которые плевали даже на ней. Но хочешь, не хочешь, ты умрешь. И встретишься с тем. Хочешь, не хочешь. Он 1000 раз отвергли. Он миллиард раз написать доклады. Придет день, когда он склонит каждое колено. И твой язык, твой собственный, которым ты унил его или пренебрегал его, этим же языком будешь исповедовать Бога. Боже, помоги нас числять наши дни. Даже если вам 10 лет сегодня, это слишком мало времени. Мы не можем себе позволить терять не наши. А если вам еще старше, вот то тем более. Молодые люди, и бабушки, и родители. О, я прошу вас во имя Иисуса, научите детей так, чтобы они чтобы им не придется гулять по жизни, как мы с вами делали. Чтобы им не придется сжигать и терять лето их. О, Иисус, Иисус. 80 Псалом, это самое, Екклесиаст,
откроете 12. А что молодежи? Потому что очень часто молодые говорят, что у меня много времени. Завтра буду. Послезавтра буду. Но я вам скажу, ни у кого нет времени. Екклесиаст 12.1. Екклесиаст 12.1. И никогда не жалуйте, что нечем не заняться. Никогда не жалуйте, что нечем не заняться. В конце концов, можно открыть свой рот и начинать молиться за дело Евангелия, за Царство Божие. В конце концов, можно будет Слово Божие читать и кому-то свидетельствовать. В конце концов, можно кому-то научить, чтобы жить правильно и продолжать свою жизнь благоугодно. В конце концов, можно убрать улицу, чтобы заработать десятину себе. Аминь. Слава Богу. Аллилуйя. В конце концов, можно кого-то спасти. А для неба ничего дороже, чем спасти жизнь, привести жизнь ко Христу. Многие из вас думали, что вы никогда не для ничего. Но зато вы даете копейки, десятины здесь. И благодаря вашим деньги, люди по телевизору видели Слово Божье, слышали Слово Божье и пришли. Знаете, что я ничего не могу делать, так делать. Или я не могу быть проповедником, я не знаю, как делать. Но зато ты не знаешь. Но твой труд, твою жизнь, чтобы спасти другие жизни. И многие из вас не попали сюда, если бы кто-то не делал что-то об этом. Не думай никогда, что может завтра я смогу что-то делать. Да, завтра ты сможешь что-то делать. Но не просто что-то делать завтра. Сегодня ты сможешь слушать, сегодня ты сможешь что-то делать. А завтра ты сможешь больше делать. Если ты ждешь, что завтра я заработаю, я обогащусь. Нет. Тогда я смогу что-то делать. Нет. Завтра ты обогатишься. И ты сможешь больше делать, чем сегодня. Но сегодня ты сможешь что-то делать. А завтра после обогащения, вот ты больше делать. Но что-то ты всегда сможешь делать. Екклесиаст 12.1. Молодежь особенно, слушайте. Если не слышишь, то возьмите кассету потом и отдадите вашим детям. Пускай послушают. Библия говорит, кто имеет уши, пускай слышит. И кто имеет мудрость, пускай принимает. И помни Создателя твоего в дни юности твоей. Папа, маме, ты думаешь, что они старые, а они себя вовсе так не думают. Они знают, что, конечно, что поделать. Не успевают за времени. И помни, Создателя твоего в дни юности твоей. Доколе не пришли. Какие дни? Тяжелые дни.
хочеш, не хочеш. Ети не придуть. А то, если только в тяжелые дни ты прибегаешь к Богу, каюсь, я тебя своим Господом и Спасителем. Тяжелые дни. Тяжелые дни только выжить хочешь уже все. Просто дай Бог, чтобы выжил. А те лета юности, которые ты должен был уже что-то сделать, не вернешь. Полетели. Пока катайся с одним мужчиной, с другим мужчиной, к третьему, все, уже постарел, что поделаешь. Все уже. Нос опущенный, лицо опущено. И волосы седые, понимаете? А я думал, что вечно так будет весело. Ага. Вечно так будет весело. Вечно. Но если ты еще хочешь, даже в тяжелые дни еще проснешься. Ты как не проснулся, пока только в аду там проснулся. Но Господь говорит, мир бесконечно благодарны. О, бесконечно Иисус. Бесконечно Иисус. Ну, а тебя бы успели зарабатывать жизнь вечную. А тебя бы. А насчет награды Господь уже помилует. Конечно, ты не получишь то, что ты не зарабатывал. А еще хуже. Представляете? Некоторые все равно доходят до двери. Жизнь вечную. И отходят. Все, дьяволу все равно. Дьяволу все равно удается улавливать. Попадают обратно в эту сеть дьявольскую. О, Боже, помоги нам. Далеко добираться. Нету транспорта. Нету денег на транспорт. Когда верующие в Ветхом Завете ходили 3 сутки собрали победы возраста. А теперь нету транспорта, все уже, не могу. Когда люди отдавали, когда люди перестали перед пистолетом, перед смертью, каторгой, за то, что они верили в Иисуса. Я говорю, я лучше умру, потому что знали, в кого веровали. Потому что они поняли, что даже те, которые исчезли всего лишь считанные секунды. Поэтому время я поскорее попаду туда. А ты вот как ты туда дойдешь, я посмотрю. Попадешь, конечно, хочешь, не хочешь. Но тогда ты будешь капли воды даже просить у меня. А уже поздно. А надо думать тут на земле. И помни Создателя твоего, где юности твоих. Доколе не пришли тяжелые дни. И не наступили годы, о которых ты будешь говорить, нет уже мне никакого удовольствия. Нет. Сколько лет прогулял, когда эти дни тяжелые уже наступают, уже нет удовольствия в них. Уже не интересно. Уже позже за что-то делать здесь. Поздно. Но если даже вам 80 лет сегодня в этом зале, даже если вам остался только один день провести здесь на земле, проведите это достойно. Зарабатывайте себе от копейку для вечной жизни. Бог благослови нас финансово, чтобы я мог
Kijk, we zijn zo bij het hatel de umnožit, razmnožit etu propaver, i razdavat всем бесплатно. Što bi vas ne bila povod iskazat što ovdje neto dene kupiti. I každom iz nas kada slušat, preslušava своїдні. Не траджесний свой. 24 часа. То спит 8 часов. То гуляет еще 8 часов. То болтает еще 8. И все. Пробуди нас, Иисус. Мы говорили в прошлый раз, чтобы Бог утвердил дела рук наших. Но для некоторых из вас нечего ему утвердить. Нечего утвердить ему. Потому что нет дела рук. Рука ничего не производит. Бог ничего не утверждает, следовательно. 38 Псалом. 5 стих. Слушайте молитву мужа. Он молится. Скажи мне, Господи, кончину мою и число дней моих. Скажи мне. Что он делает? Давид, что он делает? Отсчитывает. Скажи мне, Господи, число дней. Иногда я думаю на своей жизни. И кто-то молодые люди, пасторы, они говорят, что тебе только под 30, и у тебя уже такая церковь, такой успех. Это самое. Что у тебя еще 40 лет впереди, еще 50 лет. Ну что? Отойди от меня, сатана. Я молюсь, чтобы Бог мне научил посчитывать число дней моих. Число дней моих. Потому что каждый день весомо. Для каждого дня достаточно забот свой. Для каждого дня достаточно планов, которые необходимо выполнить для Бога. И кончину мою покажи мне, какое оно, дабы я знал, какой век мой. Скажи мне, Господи, кончину мою и число дней моих. Думаете ли вы о кончине вашей даже? Что вы останете, что вы успеете сделать? Что вы оставите? Или вы просто боитесь, как только что вместе ваше придет к этому? Страшно. Нет, не должно быть так. Считайте и рассчитывайте. Подсчитывайте числа ваших дней. Аминь.
И число дней моих какое оно? Чтобы я знал, дабы я знал, какой век. Век это как жизнь. Какая жизнь моя? Что дает результат? Какая жизнь у него будет? Его век. Число дней и кончина. Число, каждое число. Расчет этого число дней и кончина. Число дней обозначает жизнь. Какой каждый день? Каждое число. Такая жизнь ваша. Число дней посчитывает век. Откройте Иаков. 4 главу. Я не хочу спешить закончить эту проповедь. И пускай она дойдет до вас, как оно есть. Иаков. 4 главу откройте. Иаков 4, 13-15 стихи. 13-15 стихи. Иаков 4, 13-15. Теперь послушайте вы, говорящие. Послушайте вы, говорящие. Сегодня или завтра отправимся в какой-то город и будем зарабатывать. Сегодня или завтра отправимся. 4 главу откройте. Иаков 4, 13-15 стихи. 13-15 стихи. Иаков 4, 13-15. Теперь послушайте вы, говорящие. Послушайте вы, говорящие. Сегодня или завтра отправимся в какой-то город и будем зарабатывать. Сегодня или завтра отправимся в какой-то город и проживем там 1 год и будем торговать и получать прибыли. Ждешь сегодня или завтра, когда ты можешь сейчас что-то полезное делать. Вы, которые не знаете, что случится завтра, вы, которые не знаете, а кто знает, слава Богу. Что это за подсказка нам? Что жизнь наша сама по себе – это привилегия. Это право. Это возможность. Итак, какая она будет для вас за возможности? Реализованная или потерянная возможность? Если Бог еще 1 день добавил вам, благодарите Бога за это. Поэтому нам следует каждый день молиться. Помоги мне сегодня распределить свои дни. Помоги мне исполнить свое призвание на меня сегодня. Помоги мне, Господи, сегодня угодить Тебя. Помоги мне, Господь, что-то делать для царства в этот день. Когда вы просыпаетесь, о, еще 1 день, еще одна возможность что-то сделать. Слава Тебе, Господь. Вы, которые не знаете, что случится завтра. Ибо что такое жизнь ваша? Ибо что такая жизнь ваша? Послушайте, как Бог смотрит на нашу жизнь с вами. Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Пар, и все. Почему пар? Для Бога. Потому что 1000 лет для Него. Это как что? Поэтому не сосредоточься на... Не зацикливайте на эту жизнь, который пар. Зачем зацикливаться на пар, который все равно ты потеряешь, все равно, конце школа, притом. Есть некоторые, уже вся их жизнь, да, это все для них. Это 70-80 лет, это все для них. Все для них. Они зацепились за это. И бац,
Pada un Napoli, il has become a goal of a proietto. Non è se ne zakanche mais. Pouca estou nacionais. Amen. Hallelujah. A estou nacionais, como chegue, liberais cujas. Hallelujah. Liberais cajas. Поэтому, дорогие мои, я всегда это говорю. Вы слышите меня, что живите на этой земле как бы на пальца ноги. На пальца ноги живите на этой земле. Готовься покинуть любое время. Не застой, не прилепетайте к этой жизни. Не переплывайте слишком, это не наш дом. Аллилуйя. Аминь. Hallelujah. Мы все равно покинем его. Если вся наша жизнь, вся наша сердце, все наше набитое будет здесь, то как только что жизнь здесь закончится, значит все. Вы когда-нибудь видели бизнесмен, который попадает в банкротство? Еще с голыми долгами у мафиозники. Под поле живет. Его речь, его жизнь уже не жизнь. Это сплошной страх и боязнь. Но это ничего, кошмар. За кошмар, за сравнение с этим. Пускай ваша жизнь не будет прилеплена ничего здесь на земле. Пускай она всегда будет там. Живите здесь на земле легкая. Пускай не будете тяжеловесами здесь на земле. Живите легко. Я не знал, как это довести до вас, но вы поймите, вы понимаете меня. Некоторые люди, веревка, за которой дьявол держит их за этим миром, это их дети. Неприступно иметь детей. Неприступно иметь ребенка, но поставь своих детей в рука Божьей. И ты сам будь там. Значит, когда тебе придется покинуть этот мир, оставляй своих детей, ты знаешь, что вот пар. Что такое пар? Жизнь человека через пар, они придут ко мне, мы будем вместе. Но за это, если ты будешь смеяться, мне надо заработать вас здесь, мне надо когда в церковь, потеряет все и рухнулся, как это банкротного бизнесмена. Видите жизнь, как следует ее видеть. Поймите жизнь, как Бог понимает ее. И приведите, сделайте пользу. Считайте жизнь и смотрите на жизнь только как возможность зарабатывать чего-то для себя сюда. Пускай жизнь здесь все время, это 70-80 лет, было только всего лишь время, возможность, которая вам дано подработать для той. Ты говоришь, получается только проповедники и так далее. Нет. Бог имеет конкретное призвание для каждого. Кто должен работать, кто должен заниматься бизнесом, кто должен играть на музыке, но сделай свою часть верно. Не будь никогда бездельником. 15 стих, что вам говорит. Если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем то и другое. Если угодно кому? Ни своей плоти, ни своему разуму, но постоянно полагаюсь на Бога. Это значит, постоянно осознавайте своей беспомощности, без него. Дорогие мои, без него мы можем трудиться. Мы можем работать. Мы можем бежать. Но если мы полагаем при этом на себя, на своей силе мудрость, которая поднимается, рано или поздно опустится и исчезнет. Поэтому Библия говорит, горе богатым и надеющийся на богатым в этом мире. Вы можете посмотреть.
Tam, že Jakov. 5 глава с 1 стиха. Послушайте вы, богатые. Что значит богатые? Не обязательно финансово. Но люди, которые видят себя здесь, как те, которые, кто уже пришел. Нажитый. Жирный такой. Который надеется здесь на жизнь земную. Слушайте. Послушайте вы. Вы знаете, что это не надо нам смеяться над ними. Нам надо им это говорить. Вот то, что чем мы должны заняться. Говорить им это, разбуждать их. Послушайте вы, богатые, потому что вы плачете. И рыдайте о бедстве вашей, находящей на вас. Вот бедствие придет мне. Что такое бедствие? Что за бедствие? Когда они вдруг проснутся, и уже богатство не помогает. Ни друзей нет, ни фирмы нет, ни машин нет. Ты уже перед своим создателем голым, таким, как он тебя создал. Все? Но мы с вами обогащаемся. Мы будем богаты финансово и материальных вещей этого мира ради того, чтобы использовать их на приобретение людей с помощью. Мы не хотим быть жирными здесь на земле. Или надутые здесь на земле. Потому что 2 стих говорит, богатство ваше игнило, и одежду ваши изъедены молью. Золото ваше серебро изржавело, и ржавчина их будет свидетельством против вас. Видите? Да, против них же. И съест плоть вашу. Видите как? Их богатство съедит их плоть. Как огонь. Вы собрали себе сокровища на последние дни. А это ошибка роковой. Если собрать богатство, в эти последние дни собрать нужно, но не для себя. Для царства. Ну что ж, тот, кто имеет уши, мы делаем свою часть. Реагируйте, если не хотите. Если не хотите, плевайте на это. Но я все-таки хотел бы всем советовать приобрести эту кассету для своих родственников и друзей. Хотят, пускай слушают. Хотят, хай не слушают. Последний стих. Я еще не закончил свою проповедь. Последнее место Писания, которое я прочту сегодня. Евангелие от Матфея, 6 главу. Евангелие от Матфея, 6. 19 по 21 стихи. Евангелие от Матфея, 6 глава, 19-20. Не собирайте себе сокровища на земле, где мол и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут на земле. Но собирайте себе сокровища на небе. Ты говоришь, у меня нету сокровища. Что такое сокровище? То, что ты владеешь, то, что ты оцениваешь, то, что этот мир оценивает, то, что ценно перед этим миром. И не только это. Твоя сокровище есть то, что у тебя есть. Сокровище может быть, слушайте меня внимательно, время. Это самое большое сокровище. Поэтому собери время не для земли, а для неба. Сокровище может быть свое имение, детей, то, что у тебя есть. Отдай своих детей не миру этому. О, это страшно даже. Но Богу. Даже если ты работаешь ради своих детей,
работает, чтобы поддерживать им и способствовать им служить Богу. Богатство и сокровища может быть деньги, но это хорошо. Используя это, каким образом вкладывать деньги на небеса. Не то, что там надо открыть инкобанк или какой-то банк. А вкладывать на небо, это значит, вкладывай это, Божьи дела. Вот и все. Я даже, если я вам скажу что-то, богатство, сокровище, может также быть энергия, ваша сила. Если у тебя нет ничего, может быть, у тебя еще какие-то силы. Вы используете это для Царства Божьего. Таким образом, ты накопляешь сокровище. А ты говоришь, а я не знаю, что у меня нет денег здесь на земле. О, но потому что ты используешь свою энергию для Бога, твое богатство там велика. То есть есть много, слишком много чего у вас есть. То, что у вас есть, которое можно использовать как сокровище, которое Бог это видит, как сокровище. Вы слушаете меня, да? Теперь 20 стих. Так. А 21 стих. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. И в заключение откроем обратно Псалом 89. Встаньте, пожалуйста, все. Псалом мужа Божьего, слава Богу за Моисея. 89 Псалом, 12 стих. Научи нас, как счастливы дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Сердце мудрое. Сердце мудрое. Посчитывай свои дни. Сердце мудрое. Посчитывай дней своих. Сердце мудрое. Вкладывает свое время. Не поджигает их. Молись. Призывай Богу. Поговори с Ним, чтобы Он тебе помог. Мудро поступать в своей настоящей жизни. Мудро вкладывать в жизнь твою. Господь, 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 Господь. Господи Бог наш. Помоги нам, мой Бог. Помоги нам, мой Бог. Приобрести сердце мудрое. Чтобы с этого дня, Господь, чтобы ни один человек этой церкви не жил напрасно свою жизнь. Свою жизнь. Чтобы никто не терял свою лучшее во имя Иисуса. Но Дух Божий, Дух Святой, пробуди нас. Пробуди нас.